И вот это ж, как есть, знаменитая колдунья-то приезжала-то сюда. Да, Джуна. Пока крестил копьем, покуда она ничего. Кричит человек, мучится. Это да, копье ложу, она продолжает еще больше кричать. Вот это да, торопела, только рот раскрыла, что я же не корю, не наставляю на нее копье, может быть, от страха она такая, или от чего-то какого-то другого. Ложу обыкновенно копье, и она кричит еще больше, чем кричала. И я понял, что она поняла, что тут не та сила, которой она дружит с бесом, а сила Божия действительная. А через время она умерла.